Здравствуйте, дорогие друзья, дорогие коллеги. Мы действительно очень ждали этот день и готовились на самом деле больше. Вот буквально с того самого дня, когда ровно год назад мы на этой сцене провели наш второй форум и шестой конкурс. И тогда закрутились очень многие процессы. Тогда Павел Андреевич, который здесь выступал как докладчик, проникся и захотел идти рука об руку. И я хотела сейчас начать наше мероприятие с тех слов, которые я считаю важно произнести. Много лет Александр Анатольевич Айгистов был председателем попечительского совета этого форума и конкурса. Это наставник, это друг, это большая любовь, не только, думаю, моя, большой соратник. И, к сожалению, в прошлом году Александра Анатольевича не стало. Но он дал воздух, он дал крылья. И я, как и многие из вас, испытываем огромную благодарность. И для того, чтобы почтить этого прекрасного человека, я считаю, что наши проекты должны расцветать, лететь и окутывать эту землю любовью. Давайте минуты молчания почтим этого прекрасного человека. Благодарю вас. И когда настал такой непростой момент, было непонятно, как вообще можно заменить этого человека. Но, тем не менее, Господь ведет. С Павлом Андреевичем мы начали встречаться на разных мероприятиях, обсуждать очень много совместных проектов. И когда я такую мысль в себе зародила, но, честно говоря, не осмелилась, потому что миллиард дел тоже у человека. Я говорю, Светлана, это его помощница, говорю, как? Я, наверное, не смогу осмелиться предложить такую роль в нашей организации. Но, тем не менее, когда мы предложили Павлу Андреевичу стать председателем попечительского совета, он сказал, сочту за честь. Поэтому мы вместе, поэтому я думаю, что пути Господни неисповедимы, но мы должны не посрамить ни Господа Бога, ни себя. Мы должны двигаться, развиваться, несмотря ни на что, и во имя любви, и во имя прекрасных людей, которые есть с нами и которые были с нами. Дело в том, что за спиной 12 лет взаимодействия с женщинами. И на данный момент наша организация несет огромную миссию. Популяризация, поддержка женщин, развитие их в культуре, в духовности, в нравственности. Это происходит через разные грани, через душевные встречи, через обучающие программы, через серьезные мероприятия, такие как этот форум, круглые столы. И также мы вышли за пределы, мы теперь двигаемся в международных форумах, и немножко я об этом сегодня расскажу. Собственно говоря, это то, о чем я сказала. Наша творческая, наша духовная, душевная программа, она выросла в деловую. И я верю и вижу, что мы приносим большую пользу нашему государству. Вы знаете, мы действительно немного разные, мы мужчины и женщины. И у нас действительно разные задачи. И мы очень хороши в том, когда мы интегрируемся своими талантами, своими особенностями для развития личного или развития этого мира. И сегодня у нас будет необычный форум, необычный день, потому что когда у нас будет торжественная часть, вы увидите миссию этой торжественной части. А миссия – это именно соединение нас, мужчин и женщин, в глубоком, плотном, крепком, целостном альянсе. Но что касается женщин, всегда нужно начинать с себя. Мы можем делать очень много общественно полезных дел. Мы можем создавать видимость значимости своей. Но я считаю, глубоко уверена, что прежде чем делать шаг вне, нужно соответствовать. Соответствовать действительно подлинной духовности, соответствовать целостности, быть по-настоящему доброй, прежде чем делать добрые дела. И я с гордостью скажу, что женщины, которые окружают нас, которые в нашем сообществе, они очень плотно работают над этим. Да, мы несовершенны, но
Каждый Божий день мы трудимся над тем, чтобы наша душа возрастала, чтобы наши дела были воистину добрыми. И как у нас написано на сайте, мы возрождаем человечество, мы возрождаем человечность, мы возрождаем человека. Мы женщины, потому что мы альфа и омега для мальчиков и для девочек. И как ни крути, то, что говорит мама, то, как она общается со своим ребенком, потом он через много-много лет несет в мир. Или он отдает ту жестокость, которую видел, или он отдает ту любовь, с которой вела его мать. Поэтому, мои дорогие женщины, я действительно считаю и уверена, что куда бы вы ни пришли, если вы находитесь у власти, и у вас добрая душа, целостное движение в этой жизни, вы обязательно принесете благо государству. Если вы в образовательной сфере, если вы находитесь в оздоровительной сфере, если вы занимаетесь благотворительностью, только тогда, когда внутри у вас гармония, вы действительно сможете ее нести дальше в мир. И мы хотим это культивировать. И мы хотим сейчас послушать вас, уважаемые докладчики, чтобы вы сказали, а как в вашей деятельности действительно может проявиться женщина во благо этому миру. Вот можно полистать наши как раз конкурсы. Сегодня вы увидите нечто особенное. И дальше можно. Наши круглые столы. Мы провели 4 круглых стола по теме духовно-нравственного воспитания мальчиков и девочек. 4 круглых стола. И в этом году будет 5-й. И будет форум для детей «Расту человеком». И сейчас наш флагман, да, это наши обучающие программы, театральные мастерские. Двигаемся дальше. И вот это как раз международный форум, где я была в этом году, и сегодня будет руководитель представительства в России Ольга Вакулинская, которая подробнее расскажет то, чем мы занимались на этих форумах. Но что я могу сказать абсолютно от всего сердца? Мы даже здесь не представляем, насколько нас любят, насколько к нам тянутся. Я участвовала в мосте мира, который назывался «Россия-Америка», где мы сказали, я со стороны России, представительница со стороны Америки, что мы глубоко уверены, что 2 державы, что мы сможем найти общий язык, что мы сможем установить мир во всем мире. Мы не знаем, как будет складываться дальше жизнь, мы не знаем, как будет складываться политическая ситуация, но наша женская роль, наша глубинная женская роль – это нести любовь, это выстраивать тонкие отношения, держаться за руки. И настолько, насколько мы можем вкладывать свою энергию своими делами, своими мыслями, своими поступками. И помогать мужчинам в их непростых задачах, потому что они решают иногда жесткие задачи, непростые, которые нам невозможно сделать. Но наша задача – пропитать благостью и дать им силы, чтобы они приняли самые лучшие решения. И знаете, вот на этом форуме просто было удивительно, когда подходили и говорили, скажите что-то по-русски, давайте по-русски песни споем, стихи почитаем. Как они тянулись, это было удивительно. Когда мы рассказали про наши школы, которые мы делаем здесь для детей, подходили представители из абсолютно разных стран и говорили, оставьте ваши контакты, мы хотим такие же школы. Поэтому действительно Россия может стать и есть духовным лидером. И нам есть что дать этому миру, но нам нужно найти дорожки. И я считаю, глубоко уверена, что женщины могут найти эти дорожки еще дополнительным способом, плюс к тому, что сейчас уже происходит в построении дипломатии со стороны представителей мужского пола. Двигаемся дальше. И вот как раз наша школа – это моя любовь. Мы уже 2-й год обучаем наших девочек, у нас уже 2-й поток зашел на обучение. Есть плюсы, есть минусы. Буквально пару слов, знаете, хочу прям поделиться. У нас много разных направлений. И родители гораздо охотнее отправляют девочек учиться красоте, учиться творчеству и здоровью неплохо. А когда речь зашла о духовно-нравственных ценностях, родители стали меньше привозить детей. О чем это, дорогие взрослые? Это о нас, о взрослых, о том, что мы, не соответствуя тому высокому уровню, мы как будто бы стесняемся себя, и это влияет на детей, это очень влияет на детей. Вот наша школа, она оказалась очень показательной в этом. Поэтому я считаю, что нам нужно постоянно говорить о любви, говорить о духовности, постоянно и везде. И мы привыкнем, что это и есть норма нашей жизни. Кстати, дорогие гости, на стенде есть подарочные сертификаты для
любой вашей племянницы, дочки, внучки вы можете взять сертификат и прийти к нам на подарочный урок. Поэтому, пожалуйста, приходите, двигаемся дальше. И еще я хочу сказать, что с прошлого года мы запустили членство в нашей организации. Поэтому если вы прекрасная женщина или мужчина, который хочет поддержать это движение, подавайте заявки, мы с удовольствием станем с вами большой организацией, несущей благо в этот мир. Сегодня очень волнительный день. У нас большое количество зарегистрированных людей. Я знаю, что многие придут именно на торжественную часть, поэтому всех предлагаю остаться на нее. А сейчас мы проведем с Павлом Андреевичем серьезную работу. Мы осветим важные вопросы региональные, международные, бизнеса, там, где женщина может позитивно влиять. Мы напишем резолюцию, мы составим документ, и с этого дня мы начнем плотную активную деятельность с женскими, с мужскими организациями во благо нашей страны и всего мира. Спасибо большое.